Всем привет! Вы на канале Ассорти от Настены. Сегодня я готовлю жареный перец с кисло-сладкой подливкой. Рецепт болгарский, разновидностей подливок очень много. У меня будет именно кисло-сладкая, как в моем детстве. Делюсь с вами своим семейным рецептом этого блюда. Рекомендую готовить подливку побольше, потому что она очень вкусная. Всем приятного просмотра! нам понадобится перец, пару луковиц и пару помидор. Разогреваем сковородку и наливаем немного растительного масла. Любого без запаха. Выкладываем перцы на сковородку. Если честно, я всегда раньше жарила перцы именно но вот сейчас решила попробовать делать это в сковородке, потому что их просто больше влезает. И накрываем крышкой. Сейчас они нагреются и будут стрелять. Вот так он брызгается. Поэтому только под закрытой крышкой мы жарим перцы. Пришло время переворачивать перец. Я это определяю ну, просто на свое усмотрение. Так как он брызгает, я не знаю, как другие хозяйки делают, может, у них какой-то секрет есть. Я просто снимаю с огня и переставляю на другую комфортку, не горячую, чтобы он минутку постоял и не стрелял. Только после этого я открываю крышку и переворачиваю перцы как говорится, безопасность прежде всего. Вот он какой румяный получается. Красивый и абсолютно безопасный. Закрываю крышкой и ставлю на огонь обжариваю перец со всех сторон. Вы не поверите, но самое сложное в этом рецепте уже закончилось. Мы обжарили наш перчик. Вот такой он румяный, блестящий и сочный получается. Очень классно смотрится. Так и хочется его съесть. Оставляю его полностью остыть. Готовим подливу в масле, где обжаривались наши перцы, мы обжариваем лук. Очень важно обжаривать именно в этом масле, где жарился перец, потому что перец спустил свой сок, и это очень вкусно. У меня Настя очень любит лук. Вот правда она любит и обычный репчатый белый, и красный, и зеленый. Она просто берет его и ест. Конечно, жареные она тоже очень любит. Ну что ж, на здоровье. К луку добавили помидоры. Вообще лук и помидоры вы добавляете на свое усмотрение. Нарезайте, сколько вам хочется. От этого зависит, сколько у вас получится вкусной и вкусной подливки. Добавляем пару чайных ложек сахара. И солим по вкусу. Подлива готова. Займемся нашими перчиками. Когда я говорила, что самое сложное это было пожарить перцы в этом рецепте, я совершенно не учла, что их еще надо почистить. Вот я их почистила от кожуры. Хотя в моем детстве, в моем детстве, мама не чистила от кожуры, каждый себе брал и чистил сам. Но я своих родных балую, и мы перцы чистим. Вот так выкладываем вокруг по всей окружности тарелки перец, и в середину мы заливаем нашу вкусную подливку. Вот такая красота получилась. Если совершенно случайно у вас перец останется на завтра, не переживайте, он будет еще вкуснее, поверьте мне. Хотя я сомневаюсь, что он у вас останется до завтра. Спасибо за ваши просмотры, за ваши лайки. До встречи в сети.